Короче, рассказываю. Я, короче, такой, отошел от Херобрина, немножко повыживал, набыл 3 стака дерева, у меня там еще в инвентаре чуть-чуть дерева есть, вот. Я хочу скрафтить костер, не могу найти шахту, а вы спросите меня, так ты же идешь в шахту, зачем тебе меч? Ну просто я шахту не могу найти, мне скучно что-то держать в руках. Так что я не знаю, что мне делать. Ребята, как вы думаете? Найти то место, наверное. Или что? Я не знаю. Ой, я не белый, но мне занимается. Тяжело такое, ребят. Это такой главный лопат, только не знаю как слезть. Блин, как это? Так, что ли? О! Эту ночь я тут и переночую. Как красиво, ребят. Кстати, у меня один чувак, это, конечно, не подписчик, но это мой друг из школы. Он узнал, что у меня есть свой канал. Короче, он посмотрел, надеюсь, вы тоже посмотрели, короче, фильм про Херобрина. И он тоже ждет продолжения. Ладно, ребят, всем пока.